Ган-Шлоша– одно из самых красивых мест в Израиле. Это парк с природными бассейнами, где вода круглый год около 28 градусов. Здесь можно купаться даже зимой, вода теплая и чистая. Территория парка– это пальмы, зелень и водопады. Парк идеально подходит для отдыха с детьми. Есть удобные спуски в воду, кафе и места для пикников. Если ищете место, где можно отдохнуть и поплавать, то вам точно сюда. Это место, куда хочется возвращаться.